Одним из популярных десертов, который одинаково любим и полезен для взрослых и детей, является пастила. Впервые данный продукт был приготовлен в XIV веке по рецепту, который держался в строжайшей тайне. Создателями лакомства стали монахи, сумевшие на тот момент чудом превратить яблоки в блюдо, напоминающее сладкие облака. Для приготовления пастилы подходят только кисло-сладкие сорта – Антоновка, Богатырь или Синап. Собранный урожай отвозят в цех мойки яблок и загружают в ванну с холодной водой. В ванну подается воздух, пузырьки которого перемешивает фрукты, помогает сотрудникам цеха удалить с поверхности листья частицы земли и отобрать в производство только свежие яблоки. После мойки фруктам дают немного обсохнуть, после чего их запекают в печи при температуре 230 градусов около 1,5 часов. Готовые яблоки достают из печей. Внутри находится та самая запеченная мякоть, которая станет основой будущей пастилы. Прежде всего горячим яблокам надо остыть, поэтому их отвозят в камеру дополнительного охлаждения с температурой от 3 до 7 градусов на 2-3 часа. Когда яблоки сбросили первый жар, их отправляют в камеру основного охлаждения, где они отдыхают около 5 часов. Именно отсюда фрукты заберут в цех протирки. В аппарат сотрудник загружает печеные яблоки и запускает механизм протирки с 2 барабанами из мелкой сетки. В одну емкость отделяется кожура и семена, в другую однородная масса яблочного пюре. После протирки охлажденное пюре относят к аппарату взбивания в открытый люк, добавляют пюре, сахар и заливают яичный белок. 3 простых ингредиента взбивают на протяжении от 7 до 10 минут в зависимости от сорта яблок. По завершении процесса сотрудник должен убедиться в готовности продукта. Пока светлая воздушная масса не потемнела от контакта с кислородом, ее быстро сливают в металлическую емкость. Далее на деревянные сито кладут бумагу с неприлегающим покрытием и взбитое пюре разливают по ячейкам, его поверхность бережно выравнивает пекарским скребком. Сито с пюре помещают в тележку и отправляют на подсоску на 36 часов. За это время при температуре от 70 до 85 градусов. Яблочные коржи наберут нужный цвет, из них уйдет лишняя влага, а структура сохранится однородной и пористой. После подсушки сито с яблочными коржами охлаждают и проверяют упругость, и при нажатии поверхность должна восстановить первоначальную форму. Когда коржи готовы, их отделяют от бумаги и выкладывают на разделочный стол по 3 штуки. Каждый корж промазывает небольшим слоем взбитой массы из яблочного пюре, белка и сахара. Затем торты выставляют на полке на 24-25 часов, чтобы коржи прочно соединились друг с другом. Спустя сутки торт нарезают пекарским ножом на куски весом не менее 200 грамм. Каждый из них взвешивают для определения точной массы. Нарезанные кусочки пастилы выкладывают на сито и снова увозят в сушильную камеру на 2-3 часа, где они отдыхают при температуре 50-60 градусов. После финальной подсушки кусочки пастилы можно упаковывать. Каждый кусок напудривают, аккуратно выкладывают на ленту для салофанирования и дальнейшей упаковки.